На эту сцену поднимается Олег Лаптев. Встречайте! Добрый вечер, друзья. Всем хорошего настроения. Подземный город, своенравный, снаружи незаметный, внутри он ненаглядный. Москву окутал паутинный, на трех китах он будто держит своей огромной силой. Где люди бегут куда-то муравьями, а если не спешить, обратить внимание, ты разглядишь рукотворные дворцы и затаишь дыхание. Куда ни глянешь, всюду неповторимое ясное сияние. Мраморные стены, на потолке мозаика, изящно висят люстры старинного дизайна. Гармония и красота навеивают тайну. Дворцовый блеск и нагота уносят прошлое в историю великих испытаний. Ты на арене божественных зеркал, где каждая по-своему уникальна. Пройдись спокойно, не спеша, поймай те ноты скрипки, где так поет твоя душа. А поезд ускоритель перенесет тебя в другое время. И вдруг закружит вихрем в танце карнавальный бал, и ты окажешься в театре на мгновение. Не опускай свой взор и посмотри на милых дам, ведь в метро они просто загляденье. После того, когда все оживает, цветет, и между тем, когда природа засыпает, средь года, средь времени бегущих наших дней, есть важная пора, глаза, которые душу нашу раскрывают, преображают и делают мудрее. Неторопливо и спокойно течет она, как арфа мюзикл играет, и как поет на лире о любви Орфей. Пусть разглядит прекрасные мгновения наше око среди заплаканных окошек и пасмурных бровей. Душа почувствует всю безмятежность, как парит, взлетает, приобретает смысл. Пусть ощутит важность пребывания в этом мире, ее цель. Неспешно молитву прочитает осень для нас, чтобы не спешили жить. Пусть все больше погружает в настоящий миг, ненужное пускай отбросит. Вдруг зашумит листва, обнимет лаской ветер, зажжется тихо задумчивый фонарь. Присядьте на лавочку, вы на рассвете, глаза посмотрят нежно вдаль, а сердце замечтает, оно уже в полете где-то. Прокатится осень и слеза, и нам спокойней станет, поверьте в это. Пусть мудрость осени останется с вами навсегда. Немножко смешное стихотворение, я его прям экспромтом так написал. «Зимние забавы». Не так давно была весна, и пели соловьи, черемуха, сирень цвела, да ручейки текли. А сейчас приходит к нам зима, метелица белая шуршит из окна. Промерз и пруд, камыш иссох, снегирь рябину есть уже готов. Вороны кружат, и голубь преданный от человека корки хлеба ждет. И все же, давай грустить не будем, ведь есть прекрасное средь зимы ее тюбев, средь белых снов. На лыжах в шапке ловко прокатись, с большим помпоном. Немножко улыбнись, и снег пойдет, и будет клево. А на привале подкрепись чайком из термоса и бубликом немного. На санях с горки, как в детстве, прокатись с девчонкой. Только за талию держись покрепче, а то в кювет ты улетишь, в сугробе будешь елкой. Самоделкино пойди решись, скворечник деревянный сделай для пернатых. Они-то точно будут рады. И валенки одень, морозный день вокруг костра, хороводом с песней себе согрей. Туда-сюда и Новый год, в Дед Мороза наряжайся, и подарки покупай, веселись, танцуй, играй. Вот уже январь, февраль, ну а там и скоро месяц май. Светлая эпоха, новое рождение. Может, покажется что-то немножко не в рифму, извините, пожалуйста. Затая дыхание, в пучине ослепительных снегов вращается планета и замедляет оборот. Ночь укрывает темным одеянием, под музыку мерцающих особ берет свое начало, неспешно, двухтысячный, наполненный загадками,
прекрасный Новый год. В гармонии с душою и с безмятежным приливом чувств ее встает с колен Россия. Пока еще немного отрываясь, уже сдувает пепел ошибок прошлых и невзгод. Ведь у штурвала эпоха Водолея берет уверенно свой новый курс и укрепляет форт. Берет курс возрождения добра, радости и света, курс ясных, необходимых стране реформ. И в сопровождении магического рассвета нас ожидает катарсис новый, новый взлет. И несмотря на прошлое падение, мы не сгибаем спины, а идем уверенно вперед. Ну, последнее стихотворение. Бежит стремительно, играючи меж мудрых гор, могучий терек. За тысячу миль принес мечту его мне теплый ветер. Как улыбкой ласкает кавказский солнце веер света, а я на возвышении средь гор. Передо мной девушка света ночи, душой и сердцем, как это пламенное солнце горячего рассвета. Ах, глянец манит, тонкий волос, амбре душистый, изгибы бархатного тела. Глаза загадка, тайны полны, любви, как океана, у горизонта на закате спелого. Склонясь, сосна шумит и плещет терек, и щегол напевает тихо песню ветра. А я волнуюсь, хочу коснуться губ я осетинки жгучей, но понимаю, что это всего лишь красивая фантазия моего удела. Идея кавказской пленницы, по-моему, в голове моей созрела. Спасибо большое. Всем хорошего настроения. Олег Лаптев это был, и под ваши аплодисменты.